Ветер целины. Под таким названием прошла выставка, посвященная освоению целинных земель. Мероприятие, окунувшее в историю, состоялось в стенах Государственного архива Акмолинской области. Освоение целинных и залежных земель проходило с 1954 по 1965 год. В этом году исполняется 70 лет с момента тех событий. Как рассказала Надежда Хамдиева, ее родители Абдулла и Екатерина Хамдиевы трудились на благо казахстанской земле. Мама здесь родилась, всю жизнь проработала телятницей, были поощрения, похвальные грамоты. Папа у нас прибыл в 1944 году сюда, депортировали его с Кавказа. И так образовалась наша семья дружная. Все уже мы старики, все выросли здесь, и все работали на благо Казахстана. А теперь хочу сказать еще раз. Низкий поклон всем, кто участвовал в поднятии целины, и низкий поклон тем, кто воспитывает подрастающее поколение в нужном русле. С 1954 по 1962 годы на подъем целины в Казахстан прибыло около 2 миллионов человек. В Акмолинскую область более 10 тысяч молодых людей. На этой фотодокументальной выставке можно посмотреть на людей, которые приезжали на освоение целинных земель. Вот здесь запечатлен тот момент, когда приехал первый поток на вокзал с Алматы. Вначале первоцелинники, прибывавшие в Казахстан, жили вот в таких палатках. Это село Свободное Есильского района. В дальнейшем такие палатки и вагончики разрастались и создавались целые колхозы. За весну и лето 1954 года на территории Акмолинской области было создано 27 целинных зерновых совхозов, которые распахали 710 тысяч гектаров земли. Из них 23 тысячи засеяли и осенью сняли урожай. В конце 1954 и начале 1955 года возникло еще 50 зерновых совхозов, засеявших весной 325 тысяч гектаров и подготовивших под посев будущего года свыше 700 тысяч гектаров. Всего за годы освоения целины в Казахстане было произведено порядка 600 миллионов тонн зерна. Кайырбек Тулегенов, Дархан Мужибаев, Жамбыл Балтаев, Кокши Ахпарат.